что с машиной? Кирилл, проверь радиатор. Что-то гремит в машине, что ж гремит, блядь? Не то, бля. Может аккумулятор? Не, нихуя, не аккумулятор, блядь. Что ж гремит, блядь? Может фара? О, может фара? Не, нихуя, не фара. Это лучше. Фара нормально, а та? А, нет, та тоже Это не гремит вообще, бля. гремит, бля, ёбаный в рот. Может это... А, вот что гремит, бля, вот. Порнофильм, блядь. Ебучая Ауди называется. Ауди выебали. Новая рихтовка капота. Вместо рихтовки, блядь, тюнинг. Бля, кожу помять, надо подуть. Тут трохи потерлась, надо заклеить. В той девятке изнутри. Саша приезжает, говорит, Саня, напаси на пассажирское сиденье. Раз подходит, а я с днища там такая дыра. Сиденье это такое, нихуя. Да, наверное, папе тоже хорошо держится. Нормально держится. Бля, что ж злится? Дали ему в очко, блядь. Это все хуйня, мне сейчас надо будет спидометр проверить. Остановился, двигатель дальше попиздил. Сними крепление. Да, крепление. Иди поближе, сними А крепление. я крупным планом снимаю. А? Крупным планом. Вот, новое крепление. Называется Мураск Скотч. Не, ну самое главное, это вот, что дыряться. Вот, блядь, вот. Для пущей, бля, свирепости. Ты фары проверь еще раз. Нормально. А что в салоне? Нет, в салоне, блядь, красота, блядь, особенно шток приборов, сними крупным планом. Надо же, блядь, купить машину. И гребешок для обтекаемости. Да, это что, блядь? Для скорости 60 Что придавливала? Ты когда под воду ныряешь, чтобы ровно плыла. Упс. Скоростное снятие фильтра. Хуя же здесь два болта еще должно быть, блядь. Бля, фильтр новый, смотри, бля. Он помыл просто. Керчером. Стиральные машинки постирал. Ну, бля, они просто отстегнулись. Бля, зря наебали машину. Бля, ну это видео нельзя стирать. Это надо оставить как любительское. Отправить сам себе режиссер. Что бы это значило, блядь? И в конце она еще едет. Бля, ну Лучше к знатокам, блядь. это... Скажите, что в этой машине стучит. Громче. Нет, что в этой машине не стучит? Они, бля, завалили, бля, да, молдаване. Байгалагьянки, смотри какие. Единственное, что целое. Да еще не трогали, просто руки.